Кажемо доброго ранку нашій першій гості Джулії Дрімбас. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, котре ви сьогодні прокинулись і чи зазвичай так рано стаєте? Так, да, я зазвичай прокидаюсь біля п'ятої. Угу. И сразу переходите до каких-то вправ, опишите трошки свой идеальный ранок ну, Тогда я по-русски, можно? Звичайно. Да. Обычно я встаю, просыпаюсь и сразу поднимаюсь, чтобы совершить омовение Это специальные практики для очищения организма Они проводятся и утром, и вечером, и примерно одинаково Это очищение носоглоточки, умывание всех девяти отверстий, которые есть в организме и э, вообще общение с водной стихией. Затем э, нужно будет позавтракать, и уже можно идти проводить утренние тренировки. Тобто у вас така а, зарядка зранку розпочинається на тренуваннях, так коли ви на тренуваннях групи, либо персональні треніровки по утрам, але зарядка починається по дорозі, тому що наш городський транспорт неплоха э, така полігон точно. для тренувань. Так, а щодо сніданку цікаво, що для вас є таким ідеальним ситним, можливо, сніданком, який от вас насичує енергією зранку. Да, конечно же, я сытно завтрака, потому что все остальные приемы пищи происходят уже между тренировочками, а значит, не стоит много кушать. Поэтому утром я ем творожок с медом и орехами. Угу. А как от багато отбогато, тех, кто занимается самоюгичными, всякими практиками ведичными, они еще и вегетарианцем. Вот как вы ставитесь до вегетарианства? Я вегетарианец в течение 26 лет. Я не кушаю рыбу, мясо, яйца и другие, нерекомендованные ведическими текстами продукты, в частности, дрожжевой хлеб, лук, чеснок, то есть то, что может вывести человека из равновесия, как биологического, так и психологического. Ну, э, все, кто за таким же принципом так, ну, убирает для себя такой стиль жизни, говорят, что на протяжении какого-то времени значительно лучше почувствуется такая легкость. Ну, у вас тоже есть такое, вы побачили? Ну да, мне, наверное, просто не с чем сравнивать, потому что, когда я перестала кушать э, тяжелую пищу, это был еще подростковый период, э, в 19 лет я перестала питаться мясом и так далее. И э, тогда люди не думали о том, э, как они себя чувствуют. Это сейчас уже с экологией, которая, ну так, э, немножечко подсаживает нам самочувствие, просто дышать в городе сложно и так далее, водичка у нас не супер чистая. То, э, конечно, стоит... Э, как-то дополнительно себя ободрить. А вообще легкость – это естественное состояние человека. Вот, кажется, с 19-ти роков вегетарианство. А когда сами до йоги пришли? Можливо, были какие-то еще виды, стили, так, спорту, танцев? Ну, танцевала-то я в детстве, и э, когда я выбрала музыку, оказалось, что тело очень недостаточно движения. Стоишь, играешь, инструмент тяжелый, висит на одном плече, и э, спинка сразу стала очень сильно болеть. Ей это не понравилось. И на одном из фестивалей я встретила преподавателя по танцевальной йоге. Этот стиль ближе к танцам, потому что он не предполагает фиксации позиций, то есть стоять, терпеть, держать и ну, наблюдать, чтобы не упасть, в этом стиле практики нет. О нем, как и о любом стиле практики, можно долго говорить, вряд ли это интересует широкую публику. Но когда людям интересно, они всегда могут найти информацию, ведь она сейчас очень доступна. То есть вы занимаетесь танцевальной йогой, так? Я занимаюсь всеми видами йоги, потому что уже занимаюсь этой, этим видом деятельности в течение 18 лет. И ну, всегда интересно что-то еще, ведь мы не только из тела состоим, но и из ума. И ум понимает, что если не развиваться, то можно деградировать. У нас нет возможности остановиться на одной точке, поэтому приходится расширяться. Ну, ми також трошечки торкнулись музичною темою. знаємо, що ви граєте на бас-гітарі, так? Як да. поєднуєте взагалі і викладання йоги, і бас-гітару? Ви також викладаєте ще й музику? Чи просто для да, себе? Так, я викладаю музику, частіше вокал, піаніно і е, е, гру на барабанах, тому що бас-гітар – це все-таки специфічний інструмент, він потребує групової е, е, гри, а не індивідуальної. Тобто персонально теж можна е, таким образом займатися. Але зазвичай басисти в цьому Городі рідко зустрічаються, тому що дітки хочуть вчитися на чомусь, то що їм понятно і подобається. А часть ритм секції бас гітара їх не очень інтересує. Давайте трохи до, до спорту. Все ж повернемося. У нас така ранкова ранкова зарядка. Розкажіть, чи є якісь вправи, які можна виконувати або треба виконувати ще у ліжку, щоб якось себе збадьорити і прокинути швидше. Да, естественно, именно в кроватке наш организм легко может нам дать сигналы, что ему хочется, что ему требуется в данный момент. Потому что когда мы поднимаемся, мы уже заняты посторонними делами и не обращаем внимания вовнутрь. Поэтому, когда человек проснулся, ему очень неплохо бы, потягиваясь и всячески приводя себя в приятное состояние, заняться суставчиками, мышцами и прочими частями организма. Слушайте, чи є у вас якась какая-то порада? От я лично столкнулась с такой ситуацией, когда прокидаешься от судороги. Было було Конечно. у вас таке И что делать? Есть ли какой-то быстрый метод подолания этого боли? Ну, насчет э, того, чтобы избавиться от боли, тут понятно. Нам нужно хорошо промять и прогреть то место, в котором получился спазм мышечной ткани. А для того, чтобы этого не было, нужно организм обеспечить кальцием не просто его накормить кальцием в любой момент, а постараться, чтобы кальций усвоился, а не отложился, где ему не нужно. Для этого нужно проследить, чтобы вместе с приемом чего-то с кальцием нам не входила в еду кислота, потому что в присутствии кислоты кальций не хочет усваиваться, он как-то неправильно приходит к нам в организм, и поэтому э, лучше кушать кальций с, 8, э, с 5 до 8 вечера, это время, когда он усваивается на 98%, а в другое время суток меньше, поэтому нам лучше кушать его в это время. Кунжут и мак – самые кальций содержащие предметы, их можно просто добавлять в любую пищу, э, которую вы будете кушать в это время. Супер, така цікава дуже порада, ще я такого не чула, що ось саме ввечері потрібно. Там деякі кажуть, зранку потрібно, так, деякі кажуть ввечері. Ось прислухаємось і спробую на собі. Так, я так. хотіла спитати щодо кальцію. Ви кажете кунжут і мак, тобто ви його вживаєте, ну взагалі рекомендуєте з натуральних продуктів брати, так? Ну, щодо медицинських ну, там, пігулки, на яких написано кальцій, воно є сенс? Ну, розкажіть взагалі ваше ставлення до цього. Ну, я стараюсь не применять аптечні препарати, тому що з тим, що вырастила земля, мені приятнее общаться, чем з тим, що пахне чем то ну, неестественным, неприятным. Зачем? Ведь є ж настоящее. Слухайте, а от сьогодні так ми будемо розминатися. Це будуть якісь динамічні вправи? Чи, можливо, такі більше повільні, релаксуючі такі? Надо сказать, что вы э, не найдете в правильном отношении к себе чего-то рывкового и резкого. И э, опять же, если мы будем делать что-то очень-очень плавное, то для утра это не подойдет, только для вечера. Поэтому те же самые вещи, которые мы с вами сегодня будем проходить, вечером тоже можно делать, с пользой для здоровья, только медленнее. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну что, тогда переходим на утро. Да, я думаю, так? Хочется Давайте, уже так, хочется подавить. тому. Так, мікрофончик можете зняти а, і виходьте ви, до нас. І буду переходить туди, як я не смогу розговорювати. Вас буде чути, не а, переживайте, так? так, можете озвучувати все, нам розказувати. Да -да -да -да. І почати хорошенько прорабатывать сустави ног. І в противоположної позиції. О, ну таких вправо уже не кожан, так, сделать, это уже потребно растяжка хорошая. Ну, на самом деле, мы всегда можем договориться с организмом и, например, одну ножку положить прямо, а другой поработать в эту сторону. То есть разобраться, что хочется здесь и сейчас, это правильный подход к себе, потому что в каждый из дней мы чувствуем себя по-разному и требуется нам совсем разное. По утрам хороши и силовые упражнения, но к ним приступать сразу не следует. Нужно размять все суставы. С ножками мы уже поговорили, теперь поговорим с руками. Для того, чтобы размять руки, есть утренние и вечерние практики. Для вечера хорошо просто повытягивать ручки в разных направлениях. Например, вот так. А для утра лучше заняться этим стоя, потому что большие круги руками следует делать с размахом. Вот так. и в другую сторону. И так, каждой рукой. А затем и обеими руками. Можно вместе, можно получить. Затем нам нужно сделать вдохи и выдохи с захватом себя ладошками. И, например, так. И тогда наш плечевой пояс будет готов к силовым упражнениям. Для того, чтобы себе сделать бодренькое утречко, следует потянуться вверх до конца и отпустить себя вниз полностью несколько раз в ритме дыхания. В нижней позиции неплохо бы задержаться подольше и потянуть себя к ногам. Затем сделать наоборот. Если так неудобно, можно сделать так. Вы наклоняете себя в сторону движения, бывает с прямой ногой, а бывает, например, согнутой, если с прямой ногой вам неудобно. Самый-самый популярный комплекс для утра это э, Сурья Намаскар Приветствие Солнца. Он состоит из нескольких уровней. Начинаем мы это лицом к коврику, чтобы сзади у нас было много места. Потягиваемся вверх, спускаемся вниз. Заходим назад. Двумя ножками. Садимся. И выходим вперед. Затем назад вверх. Одна из ног вперед, подтягиваемся в позу первой. Затем вторая ножка к себе и к ногам. И обратно. Вот. Повторяется это затем по кругу столько раз, сколько хочется. глубоко дышать. Сама по себе йога требует внимания внутри организма. То есть, чтобы мы чувствовали, больно нам или приятно, и шли в удовольствие тела, потому что только так тело с нами разговаривает, болью и удовольствием. У него нет других слов, оно не сможет нам дать ложную информацию. И поэтому, что нам сейчас именно полезно, мы узнаем в процессе движения или в процессе фиксации другого характера. Дякуем, Юлия, что для нас за такой комплекс вправ.